Короче, ребята, сегодня мы будем вот это вот чудо, что ломать. Ну, не совсем ломать. Нельзя же. Мы еще не определили, что с этим делать. Вот у меня здесь как раз вот это вот торчит. Сейчас вы будете как в фильме. Что? В смысле? Спроси, где грабля. Какая грабля? Окей. Так, ребята, сейчас мы, скорее всего, будем не крушить, а работать. Потому что в конце видео, ну, в другом видео, мы сделаем костер. Бабушка, а где грабли? У меня. А кому надо? Мне. Я загребаю листочки. Рассыпала, вот смотри. Сейчас, подожди-ка. Я сейчас загребу уже немного. Окей. Так, сейчас. Сейчас мы будем. Они у нее. Они у нее. Они у нее. Так, сейчас, ребята, надо оставить это вот здесь. Так. Ну вот. Так, собака. Здесь вот тут на морозе или ну, короче, пошли. Пойдемте. Да, ничего интересного, походу, не будет. Бабушка, дай грабли. Ну ты же видишь, что я делаю. Сейчас вот загребу и дам тебе. Ребята, смотрите. Ну вот, теперь ждите следующего видео. Всем пока.